Привет. Привет. Как дела? Замечательно. Как настроение? Как там на России? Да так, потихоньку. Все радиация. Чего? Радиация донимает. Какая? Там же ядерные боевые головки и вся фигня. Я просто вижу, вы все носите вот футболки с этой двухголовой курицей. Радиация у нее две а, ты просто не в курсе, это российский герб. Ну, я понимаю. Люди же выбирают себе символ, тот, который на боль отражает эту страну, правильно? Я же спрашиваю, радиация это от ядерных боеголовок. Понимаешь, как бы этот герб, он появился задолго до того, как появилась вообще любая радиация. А откуда он пошел? Куда он вообще? От Петра. Может, даже от Монголии. Там, по-моему, у них тоже что-то похожее было это на монетах золотой орды? Так. Ну да. Как вы татаро-монголы? С чего ты взял? Так, вы ж налепили себе зачем-то. А какое то отношение к татаро-монголам имеют? Только что с тобой поговорили, что золотая орда это... Ну, монголам вряд ли, но татарам точно. Ну и что? А к Москве и к московскому государству? Ну, в принципе, да. Хорошо, ладно. Москва была раньше монгольским улусом. Потом Москва собирала территории бывшие Золотой Орды. Ну и, наверное, взяла этот символ себе. Да? Что, вот, что значит собирала? Вы всегда так скромно оккупировали Завоев... Завоевывала. Завоевывала, вот, Что здесь? Какие скромные. Собирала, блин, как... Собирала грибы в лесу. Помнишь, что вот это такой нарисованный? На Лисе засовывают эти грибы в задницу. Вот примерно так в задницу, же. Вы... В задницу, а что так? Это потому что ваши не знают обычно русского языка и пишут не лесу, а лесу. Неважно. Угу. Ты специально выбрал розовую бутылку? Конечно. Тебе вот нравится? Осознанный выбор. Красиво. И идет. Сосешь ты знатно. Кого? Бутылку, ну так, ну, так О, по истории. Ты я смотрю везде, видишь какие-то отсасывания, и розовая бутылка у тебя нет, ассоциируется тебе, смотри, только, а только с вполне определенным чем-то. Я тебя спросил. Роза, бутылочка это осознанный выбор? Ты сказал да, поэтому я продолжу. Ты сказал нет, а у сестры взял все вопросы. Вопрос бы снял. Ты что ты Ну, про историю. Ну, ты по истории хочешь. Хорошо, продолжим. Ваш флаг ты тоже... Окей. Ну, Хорошо. Ну тоже от Петра пошел. Не от Петра, а от генерала Власова. О, годы. ты что, Но от Петра не пошел. пошел? Еще в 1700 каком-то году Нет, был то этот забудь. стандарт Нет. Петра, какой забудь. Понимаешь, это так же, как, какой забудь? Подожди, Чего так же, как забудь, свастика. Так? Это раньше был символ солнца, и во многих культурах он есть. Но после того, как его использовали в Второй мировой войне нацисты, Соответственно, он уже воспринимается как символ нацизма. Точно так же и флаг армии генерала Власова, вы замечательно носите. Миллион человек Нет. служил. Нет. Это ваши деды я так? Нет. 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 Генерала Власова, в общем-то, за все его геройства повесили и всех его ближних подельников. Остальных посадили на 10 лет, ну и они повыходили там. Насколько я знаю, вы выдали буквально очень, очень мало людей. Вы, в смысле, выдали? Ну, там был, в армии был миллион человек. Сто, сто тысяч. Вы... Нет. Сто тысяч. Всего РОА, Классово. миллион. Википедию, может, прямо сейчас открыть и загулять. Uh -huh. Казаки там. 120-135 тысяч. Ну, Нет. казаки Краснова, да, помню. Ну, это ваша Википедия. Например. Ну, понятно, да. Я же понимаю, что в Москве. Ну Википедия хорошо, хорошо, 100 другая, тысяч выдали десятки. Ну, десятки человек. Ну. О, а где остальные деды? Не в, знаю, мой дед воевал, так что. Воевал, в смысле, на стороне Советского Союза. Поэтому а, я не хор... знаю. Ты хорошо, что исправился. А в каких подразделениях? На флоте. Как ну, подразделение называется? На флоте, в смысле подразделений. Ну, на флоте нет подразделений. Как Офицер. Это корабль какой. Ну да, на, на боевом корабле. там кто? М -м -м так, закончил. Давай, придумай быстро. Не придумаю. Капитан второго ранга, по-моему, закончил. А кем он был во время войны, я не знаю. Это твой дед? Ну, дед у меня давно Или умер. Я, уже, я тогда был малой. Дед. Ну, скорее всего, прадед. Дед. Дед именно? Да. да. Слушай, а тебя не напрягает, что герб Украины это хазарская тамга? Опять же, разные. Это, на самом деле, это герб Владимира. Насколько ты знаешь, чеканился он на монетах, такие серебряники. Их находят до сих пор в Украине. Ты можешь сейчас загуглить. Это первые вообще монеты, сделанные по виду монет византийских. И там вот этот герб. Абсолютно не напрягает. Как, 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 как раз в... серебряник Тебе будет интересно. И что, и что интересно в то время, когда у нас уже ходили серебряники это монеты из серебра. У вас в это время только лягушки пахали. В вверх, там, где была Московия, там была Орда. Нет, ну, потом... тогда даже Орды а, не было. Ну, допустим. нашел Для а какого года? Он... Там они разные, несколько типов. Если это тысяч, это даже не тысяча, это 980. Какой-то. Представляешь, когда это было? Подожди. Очень интересно, кстати. Я потом про Сребреники почитаю. Почитай. Это одна, это самая первая монета вообще в Украине. Почему вот у нас. Кстати, 988. ты знаешь происхождение рубля? Откуда рубль происходит? Да, да. Рубили на куски. О, орды, ордын, не гривна, орды, ордынский этот, как нет, его? не Ордынский, Ор а, Ордынский ардынский типа. серебряный. Рубили нет, на куски и рубл это, это ордынская гривна. единица, как Какая гривна. Послушай, гривна, знаешь, почему гривна? Потому что носили на гриве сначала, потом, правильно, брусок. Потом этот брусок проще стало было отливать, потому что отливали его из киевского типа, из новгородского типа гривны. Тоже можешь загуглить типа. Это чтобы быть в курсе. Так это к вопросу о том, кто был раньше Россия или Украина. Сначала была украинская гривна. Украине 26 а потом... лет. Какая связь между Украиной, которая Российской, Российской Федерации и... 26 лет. Вопрос. И древнерусским государством. Р Российской Федерации 26 лет. Федерации, да. Ну, так, а вы что. Вы считаете, что вы имеете какое отношение к Российской империи, что? Ну, ты не считаешь, да, так? Нет, я не считаю. То есть ты не считаешь, что нынешняя Российская Федерация это правоприемник Советского Союза? Абсолютно нет. А почему? Потому что в результате бунта 1917 года всех, кто был там, ученые, помещики и прочие, они были все уничтожены, изгнаны. И к власти пришли, по сути, ну, обычный пролетариат. То есть обычные... Хочется никого оскорблять. Соответственно, это так, точно так бы, если бы были рабы какие-то, да, по сути, это же были крепостные, ты же помнишь. Бывшие крепостные, крепостные по сути, рабы пришли к власти. И это все равно, если бы мы. Году отменили все равно, если бы мы в Украину привезли бы негров, да, там эксплуатировали какое-то время, потом они нас всех убивали, и потом негры стали э, в Украине жить. И через время объявили, да мы же преемники Украины, мы же украинцы, ну только Черные. Ну, примерно так же для меня, и вот. В каком году отменили крепостное право? 1860, по-моему, вот. А в каком году была революция? Через 70, ну, через, короче, через много лет. Сколько Моисей водил евреев по пустыне? То есть, я не знаю вообще, водил ли Моисей по пустыне евреев каких-то и так далее. Но суть в том, что с того момента, как мы отменили рабство у себя в России, прошел большой промежуток времени. Родились новые люди, с новым менталитетом, новым мировоззрением. И появился СССР, в котором были те же рабы, тот же пролетариат. Какие рабы? Я ну, говорю какие? уже, рабство отменили. Я тебе объясняю. Ты негров что... что... сейчас тоже послушай, всех рабами послушай, называешь? Когда, когда отменили крепостной строй в России, наконец-то, то, то э, был, была какая фишка? Крепостные не захотели уходить. Поэтому то, что они... Отменили крепостную строй, да не значит, что он перестал существовать. И люди все равно. Менталитет сохранился в России. Я просто вот очень много тут общаюсь с россиянами. Я спрашиваю, вы ходите на выборы? Нет, мы не ходим на выборы. Почему? Потому что там все равно за нас все решат. Вы можете что-то изменить в стране? Нет, я один. Вот у вас 140 миллионов, но каждый я один. Вот это арабская идеология, это рабская мышца. Поэтому не надо мне рассказывать, что там прямо. Ну, ну, слушай, изменились. а тебе вот как холопу и московского государства и Польши и Литвы тебе как? Ты считаешь, что менталитет чем-то выгодно отличается от холопского менталитета в России? Холоп, послушай, холоп это когда ты живешь в стране, в которой ты знаешь и ты точно это точно знаешь. Ты все воруют, начиная от президента и заканчивая последним чиновником. Покупают там домик уточки и все остальное. И никаких протестов. Вот это холоп. Украинцы, даже за эту маленькую историю, раз мы берем 26 лет, три революции. Три революции? Революционная... Три, революции? Да. три раза вы меняли одного бандита на другого. Поздравляю, Но, красавцы. Не, ну подожди. Каждый раз бандиты все лучше. Поэтому не надо. Ну, все лучше, это, да. Нет, вот в, последний разрезе... бандит в итоге нет, развязал войну. В разрезе нет. Это не... Мы все равно говорим о том, что э, люди, украинцы, это не российские крепостные рабы. Украинцы а чем, в чем разница? В том, что они пытаются изменить свою жизнь к лучшему. Ой, как в три раза сделали хуже сейчас? Ты считаешь, что они эффективно... А что? Что в, три, что в три раза сделали? Цены. Ну, это? Начнем с простого. Цены, коммуналка, война в стране, там Крым так, отвалился ну, да, и сей, так сей, далее. так не, не Крым не отвалился, Крым оккупировал Россию. Нет. Как... Рубль, рубль или кого никто подожди, не обвалилась вместе с рублем, поскольку была слишком интегрирована да, система. Да. Только только так рубль. А проблемы... в три Нет. раза. Не, ну и понятно, понятно, что всегда периферия выстрадает вот больше, чем центр. И еще, ну то есть вы развязав войну, оккупировав территорию, вы еще имеете наглость заявлять: да вот смотрите, что вы сделали. Если бы не влезли не оккупировали не, нашу территорию, не у нас бы, может быть было бы уже все совсем по-другому. Мы были бы уже в Европе. Да и даже несмотря на все эти проблемы, мы интегрируемся в Евросоюз, ездим по безвизу. считая, считаю, что положительные изменения есть. Но если лично ты можешь поехать в Европу и заработать там денег, то какая-нибудь бабушка, которой нужно ты отдавать я тебе... плату, больше, чем она зарабатывает... Вы знаете, когда вы больше, вспоминаете бабушек... Послушай, бабушек, вот все Хорошо, вспоминают. Хорошо, я парни. Да я договорю, пожалуйста. Ты перебиваешь постоянно. Можно Дай про я про бабушку договорю? Ты О, за бабушку спросил, я хочу за бабушку ответить. Вы когда вспоминаете нищих бабушек, вы это выглядит так, как будто бы они 4 года назад при Януковиче ездили все на кабриолетах и прямо зажигали на Мальдивах эти бабушки. Я тебе говорю, что бабушки это самый незащищенный слой населения, в том числе и в России, в которой собирают дрова бабушкам, несмотря на то, что супер, супер страна, ты это прекрасно знаешь. И за чертой бедности бабушки живут и у вас. Поэтому у нас, конечно, они живут тоже плохо. И, это, и мы этим не гордимся абсолютно. это чтобы они начали жить хорошо, надо, чтобы экономика начала работать, не было войны, как ты правильно говоришь. Ну, к этому надо идти. За, за mm -hmm. парней мне скажи, ты хотел сказать. А которые зарабатывают 4-5 до 7 тысяч гривен примерно, сколько там 200-250 долларов? И на нынешних украинских реалиях приходится практически всю зарплату отдавать за коммуналку. Я тебе, вы наверное Кстати. не в курсе, а, можно? Давай. Вы наверное не в курсе, что у нас есть такое, в России такого даже нет. У нас есть субсидия по коммуналке. Это безвозвратно абсолютно. Человек платит, независимо от там, зарплаты и все остальное, определенный процент. То, в общем, если у бабушки, допустим, пенсия 2000 гривен, оплатить платить ей надо тоже 2000 гривен, то она платит только, по-моему, не более 15% от своего дохода. То есть она платит с из, из 2000 гривен 300 гривен за коммуналку, а остальное доплачивает государство. Это если ты не в курсе. Точно так все абсолютно остальные. Если у человека большие доходы, он, соответственно, не имеет права на субсидию и платит по полу. А если большие, то сколько? От скольки? Ну, если у человека дом 300 квадратов, ну и понятно, не, что... не, не, от скольки. Просто я как раз разговаривал с людьми, у которого дом, ну, может, не 300 квадратов, может, поменьше, но у него автономка, автономное отопление. И уходит в месяц 200-300 кубов. И, ну, короче, я не помню, сколько, по 14 гривен у вас газ, да? Почему? 6,90 цена куба а подожди так у вас же прогрессивная шкала по моему нет не прогрессивная сейчас все четенько 690 платят один ну угу. суть в том что вот он мне рассказывал они живут всей семьей у него вся семья работает и одну зарплату приходится полностью отдавать только за газ все правильно, такие. Uh -huh. И никаких субсидий не полагается, потому что его не доход полагается. считается высоким. Все верно, ему хватает на жизнь. Не, какой хватает? Ну, 5000 тысяч я? зарплаты, работает вся семья. Ну, смотри, тут вообще. первых ну, на, на какую жизнь это хватает? Я тебе должен сказать, рано или поздно Украине надо было начинать. Мы были самым большим потребителем газа у России. Вот ты можешь даже больше, чем Европа мы потребляли. 50 миллиардов каких-то кубов, в общем, огромное количество. Причем у нас был еще контракт с Россией такой, который наша Тимошенко заключила, при котором нам даже не было смысла начинать экономить, поскольку если мы не добирали газ, мы за него платили в месяц. Кстати, вы сейчас будете деньги на возвращать. За переплаченные деньги, да. Арбитраж постановил европейский. Евроевропейский, ну хорошо. Рано или поздно. Да, и кстати, у вас по 400... Не забудь покупали. про репарации. Про репарации не забудь закрыть. 480 долларов мы у ну, вас покупали, сейчас 250 э, в Европе. Хоть и не братушки вроде бы. Mm -hmm. а, да. у, у, раньше при Януковиче до 2005 покупали по 50 долларов у России. При Януковиче по 450. Нет, нет, нет. Это уже в последний период. Когда там Тимошенко? В каком э, году подожди, поехало? См, Смотри, смотри мы, мы покупали по 50, но покупало население только. Секунду, да до до -го. я договорю. И, и это за счет того, что у нас была скидка за то, что у нас в Крыму стояли ваши войска. Вот эта скидка сейчас кончилась тем, что у нас нету временно Крыма и оккупирован Донбасс. Вот это скидка. Поэтому надо было выгнать вас из Крыма давно, покупать по реальной цене, не по 50 и просто учиться экономить. Сейчас переходят на твердотопливные котлы, на электроэнергию, солнце. И все. Остальное. Ветра. Ветра в том числе. Ну, сейчас больше на солнце. Фатри. Тесла дает. Возможно. Ну, хорошо. Отлично. Ну, надо жить. И дело в том, что вы же все время думали, что вы будете дальше жить за счет углеводородов. Сейчас вам дали, ну, тем, что опустили цену на них, дали понять, что вечно вы не будете сидеть на... Очень хорошо, что ты про это вспомнил. Как раз вот всем украинцам рассказываю, потому что многие не в курсе. Россия сейчас активно развивает атомную энергетику, строит реакторы в Китае, потом будет снабжать Китай топливом, запчастями, ресурсами, ремонт, обслуживанием. То есть, короче, такой огромный рынок, который России позволит впоследствии или слезть полностью, или существенно снизить воздействие вот этой вот нефтяной и газовой иглы на экономику. Я тебя хочу расстроить, но вам всем россиянам кажется, что Ядерная энергетика, это так, взял туда телефон, вкинул и расщепляются атомы. В теле. На самом деле, топливо для ядерных реакторов его тоже нужно где-то. В России, конечно, есть рудники, но опять же это все исчерпаемый ресурс. Ну, когда-то не Солнце, нефть солнце ну, учитывая продолжительность нашей жизни, учитывая продолжительность жизни Солнца, оно неисчерпаемо. Поэтому все равно перейти. И опять же, ядерные реакторы. Яркий пример это вот наш Чернобыль. То, что кончается. И у вас, кстати, тоже в России были случаи, которых мало кто знает. Ну, тоже были проблемы с ядерными реакторами. Поэтому, и в Японии вспомни. Поэтому этот рынок будут очень сильно душить. Его будут вводить квоты, там будут выкручивать руки. И как вы строите ядерный реактор? Если сейчас вы в Америке просите разрешения продать самолеты в Иран, вам никто не даст. И, вы, вы страна. Ну, почти. Загу, почти. Но смотри, в Китае реакторы уже строят, никто ни у кого разрешения не спрашивает. Это пока... Про самолеты в Иране не знаю, я загуглю. Загугли. Э -э -э Дело в том, что Россия находится под санкциями. все время про это забывайте, от которых вам, конечно, ничего нет. Сразу... Нет, почему? Я, кстати, не отрицаю воздействие а, нет, санкций. Странно. Вот благодаря этим санкциям как раз Россия сейчас начала развивать какую-то свою промышленность, Какую? свое сельское хозяйство. Ну, хотя бы про реакторы, которые я вспомнил, да? Я тебе не говоря уже про оружие и так далее. По компьютеры свои хозяйства? пытаются Россия разрабатывать, да. мобильные телефоны, хотя, несмотря на то, что они в Китае собираются, но разработки есть, понимаешь, Интеллектуальный народ я работает видел мозгами. Есть люди, которые работают мозгами. Ваш, да. ну, ну, ты все время перебиваешь, так некрасиво. Нет, ты, ты просто так увлекся, разговором. Хорошо, да, да, да. А в Украине люди пытаются просто бросить страну и уехать. То есть работать мозгами, создавать ну, что-то. Вот интели... Пожалуйста, что-то как ровно. Это... Наукоемкое производство в Украине развивать некому. Потому Чего что все, у кого есть мозги, давно из на, Украины нет. На Кикстартере посмотри, сколько наших проектов. Хорошо, развивали. что ты развиваешь конкретно, ничего нет. ну я Хорошо. не особо развиваю. Да, я, ну, я тоже. Нет, не, нет, не, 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 подожди. Не, на самом деле я развиваю. Просто я не хочу говорить. Не, Хорошо, не, не вот тоже. здесь, не вот здесь абсолютно. У меня есть mm. работа, которая, я считаю, как раз, как раз для Украины. Отлично. Так по поводу сельского хозяйства, я хотел бы тебе посмотреть такого видеоблогера, который удалил уже свой канал. Но сейчас можно его посмотреть на фермер.ру его интервью. Его зовут Бухаровский. И он известный довольно блогер. У него было 15 тысяч подписчиков. И он там под Екатеринбургом держит фермерское хозяйство. И он Пытался чего-то добиться, импорта замещать и все остальное. Я тебе рекомендую с ним вот последнее интервью посмотреть. Он его долго не было, он удалил канал. А сейчас он рассказал, как все на самом деле есть. Как его уничтожает власть, как они, какая коррупция, как это на самом деле все выглядит, и как у вас что и где развивается. Ты знаешь, я когда вижу огромные хозяйственные угодья в Краснодарском крае, я как-то... Я не знаю, кто, как ты говоришь, Бухаровский, я потом поинтересуюсь, но что-то я очень сомневаюсь, в том, что то, что кто-то его там давит и что-то ему запрещает. Нет, это Серьезно, посмотри вот, его, пожалуйста, интервью. Ну, я, я. я же тебе говорю, я просто вживую вижу эти поля, вживую вижу, как там что выращивается, и, ну... В радиусе каком-то от этих полей продукцию можно покупать по очень даже хорошим ценам. Те же дыни, груши. Скажи, и почему прочее? Россия, и все прочее. если у вас все так хорошо растет, почему Россия обменяла сейчас самолеты на пальмовое масло? Ну пальмовое масло, наверное, нужно зачем-то. Конечно, из него сыр вам делают. В России пальм сыр из пальмового масла? Да, да, ты не знал, почитай. Нет, такого не сыр. Все что угодно. Дело в том, что в чем проблема. Сейчас запретили санкционочку. Знаешь, да, ее там давят радостно дозерами. Все. Почему я запретил? Потому что санкционочка дорогая и выкачивает язык. А население России нужно кормить дешево и сердито, как в СССР. Поэтому скоро будут появиться в больших количествах, как в СССР, водоросли. Ты не застал СССР? Я чуть-чуть застал. Была килька. Даже кильки не было. Был завтрак туриста. Судя, я его пробовал, его варили, судя по всему, из зазевавшегося туриста. Потому что на вкус это была страшная вещь. Поэтому, вы ну, возвращаете ваше импортозамещение, это. Ну, если даже Путин признал и Медведев, что реально ни хрена не получилось. А вы ну, все надеетесь на импортозамещение. Чего? Ну, насчет всего. Ну, подробнее. Но импортозамещение, смотри, смотри ты я, говоришь, я тебе, я, ты я вот не... Подожди, подожди, подожди ты подожди, компьютер подожди. уже заместил, да, так понимаю? а, компьютер у меня китайский. Э, программное обеспечение вы уже заместили, хотя бы интеллектуальное вы же наращиваете, что там у тебя здесь? Нет, программное наверное, обеспечение, уже... Опас, добросовестно окна, скачанное на, на бесплатном и сайте. Виженое даже, да. Наушники, шапочка, ну наклони, потому что плохо видно. Китайские. Даже, да, даже, ре... не, даже не патриотично написано на не в нашем языке. Не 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 твоем. Да. Р Россия краска. У тебя, кстати, рубашечка украинская? Блин, эта рубашечка, я честно говоря, даже не знаю. Okay, э, а стульчик, на котором ты сидишь, украинский? Стульчик, да, украинского производства. Ужас. Ты удивишься. Ему, ну, правда, -го он много лет он раньше эта фирма называется украинский точек. Ну хорошо, Не про Петровский, по-моему, дело. Атлас, по-моему, назвал. Не кресло, угу. а фирма EP, PCP какая-то. Хорошо, вот тот диван тоже российский. И чё? Какой диван? Вот тот, который у меня за спиной стоит. Мы с тобой говорили... Нет, то есть... Импортозамещение. Ты говоришь про компьютер, а про программное не обеспечение и, и дивана у вас и делали. Вопрос в том, что в этом этот диван состоит. И в китайской ткани из э, э, российского из, дерева из китайских болтов из российского не, дерева не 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 вот там ДСП а ДСП вы не происходите российского нет? Та... нет российская российская нет. я тебе сто процентов говорю что материал ДСП российский. ну хорошо ДСП ладно дерево стружечная плита вы еще можете как-то сделать и то я думаю оно сделано на импортном оборудовании ну Забачу? я настолько подробно вот, не разобрался вот смотри честно. теперь теперь смотри а, мы твой точек, импорта... я уверен тоже сделан на импортном оборудовании смотри без